Героиня Муравьева и Москва слезам не верит, совсем она там не умная. И это очевидно, по-моему. Как говорил Иисус Христос, по плодам можно понять, что это за дерево. То есть по ее результатам. Вот давайте, какие результаты у муравьевой. Фактически семейная жизнь у нее разрушена. То есть у нее за, за плечами один брак с спортсменом-алкоголиком, который разрушился, нового она ничего не создала. И по бизнесу, по работе у нее. 0,1 то есть она там стоит на выдаче, выдает с химчистки одежду. Самая тупейшая работа. Может не самая тупейшая, но одна из самых ни связи у тебя, ни заработка, ничего. То есть там есть три героини, да, как бы если взять личную жизнь и профессиональную, социальную, то в личной жизни успешно Антонина, в профессиональной жизни успешно. Это главная героиня, директриса. А Муравьева, я не знаю, что она вам так понравилась, она вот как раз провалилась в обоих сферах. У нее ни в работе нет успехов, ни в личной жизни. Причем, скорее всего, это из-за ее ценностей. То есть она хочет сразу и все. То есть хочет в миллион рублей выиграть в лотерею, хочет сразу выйти замуж за генерала. Но она из-за спортсмена, я так понимаю, того выходила замуж. По расчету ну ладно по расчету это может быть и неплохо но по итогу она свою жизнь просрала еще ее да то есть ей там уже под 40 лет 45 лет или сколько она ну, уже седые виски у нее она все еще мечтает все сети генерала конечно же она его не встретила до сих пор и вряд ли встретит не знаю чего у муравьева это вот полный провал это как раз муравьева потому что антонина это успех в семейной жизни а главная героиня успех в профессиональной жизни. И то там еще профессиональная жизнь может пострадать из-за того, что она тупит в личной, с этим слесарем-алкашом связалась.